Лариса Александровна стояла у окна и смотрела на пустую скамейку во дворе. Та самая, где раньше сидели соседки и обсуждали новости. Теперь скамейка пустовала, кто-то переехал, кто-то умер, кто-то просто перестал выходить. Она отвернулась и посмотрела на часы. 10:30. Странно, ей казалось, что сейчас гораздо позже. Телефон лежал на столе рядом с блокнотом. Она открыла его и увидела свой почерк. Звонила Катя в понедельник утром. Не звонить до среды. Сегодня была среда. Значит, можно позвонить. Но внутри засело неприятное чувство, будто она что-то упускает. Лариса взяла телефон, покрутила в руках и положила обратно. Последние несколько месяцев были странными. Она замечала за собой вещи, которых раньше не было. Могла прийти на кухню и забыть, зачем шла. Искала очки, которые висели у нее на шее. Дважды заваривала чай и находила первую чашку уже холодной. Это раздражало. Раздражало и пугало одновременно. Но хуже всего были звонки. Она звонила дочери, потому что больше не с кем было поговорить. Муж умер 3 года назад. Соседка Вера Ивановна, с которой они дружили 20 лет, переехала к сыну в другой регион. Подруга Зина перенесла инсульт и теперь сама нуждалась в помощи. Круг общения сузился до телефонных разговоров с Катей. Катя была занята. У нее работа, муж, 2 детей. Лариса это понимала. Но иногда ей просто хотелось услышать родной голос. Рассказать что-то. Спросить совета. Просто поговорить о погоде. О том, что показывали по телевизору. О том, что она приготовила на обед. Но вот беда, она забывала, о чем уже говорила. Могла рассказать одну и ту же историю дважды за день. Катя сначала терпеливо слушала. Потом стала перебивать. «Мам, ты мне это уже говорила». А недавно и вовсе сорвалась. «Мама, я не могу разговаривать каждый час. У меня работа, дети, дом». Лариса тогда долго сидела с телефоном в руках. Обида жгла изнутри. Она же не специально. Она просто забывает. Разве это ее вина? После того разговора она завела блокнот. Записывала туда дату и время каждого звонка. Старалась звонить не чаще раза в 2 дня. Контролировала себя. Но это было тяжело. Особенно по вечерам, когда темнота наваливалась на квартиру, и тишина становилась такой плотной, что хотелось закричать. Сегодня утром она смотрела в блокнот и видела, последний звонок был в понедельник. Значит, сегодня можно. Она набрала номер. Катя ответила не сразу. Голос был усталым. «Мама, привет. Что случилось?» «Ничего не случилось. Я просто хотела узнать, как вы там». «Все нормально, мам. Как обычно. Работа, школа, детский сад. Беготня. Ты не приедешь на выходных?» Пауза. «Мам, мы же говорили об этом в понедельник. Я не смогу. У Максима соревнования, у Даши день рождения у подруги. Мы все запланировали». «Да-да, конечно. Я просто забыла». Снова пауза. Катя вздохнула. «Мам, у меня сейчас совещание начинается. Я перезвоню позже, хорошо?» «Хорошо». Лариса положила трубку. Посмотрела в блокнот. Да, действительно, в понедельник она спрашивала про выходные. Как же она могла забыть? Прошло всего 2 дня. Стыд и растерянность перемешались внутри. Она взяла ручку и дрожащей рукой написала: «Катя не приедет в выходные. Соревнования и день рождения». Остаток дня прошел в странной пустоте. Она убиралась, хотя квартира и так была чистой. Готовила обед, но есть не хотелось. Включила телевизор, но не могла сосредоточиться на том, что там говорили. Мысли путались. Она пыталась вспомнить, что делала вчера, но в памяти был только туман. Вечером позвонила соседка снизу, тетя Галя.
Пожилая женщина лет 70, всегда доброжелательная. «Лариса, милая, не могли бы вы завтра присмотреть за моей кошкой? Мне нужно в больницу на обследование. Я оставлю ключи, вы просто зайдете, покормите ее. Она тихая, не побеспокоит». «Конечно, тетя Галя. Без проблем. Спасибо вам большое. Я утром оставлю ключи у вас под дверью, а корм на кухне на столе». Лариса записала в блокнот: «Завтра покормить кошку тети Галя». Подчеркнула дважды. Но уже через час, когда села ужинать, она забыла про этот разговор. Блокнот остался лежать на журнальном столике, а мысли снова уплыли в какие-то размытые воспоминания. Ночью ей снился муж. Они шли по парку, держались за руки. Он что-то говорил, но она не могла разобрать слов. Проснулась с тяжелым чувством. За окном было еще темно. Она включила свет и огляделась. Все было на месте. Комод, зеркало, фотографии на стене. Ее квартира. Ее жизнь. Она встала, прошла на кухню, налила воды. Села за стол и вдруг поняла, что не помнит, какой сегодня день. Вторник? Среда? Четверг? Заглянула в блокнот. Среда. Значит, завтра четверг. Хорошо. Она вернулась в кровать, но уснуть уже не смогла. Утром она забыла про кошку. Ключи лежали под дверью, но она даже не заметила их, выходя за хлебом. Вернулась, поставила сумку, включила чайник. Вспомнила только к обеду, когда снова увидела блокнот. Сердце ёкнуло. Она быстро подняла ключи, спустилась этажом ниже и открыла дверь квартиры тети Гали. Кошка сидела у миски и жалобно мяукала. Лариса покормила ее, налила воды, погладила рыжую шерсть. «Прости, малышка. Я забыла». Кошка потерлась о ее ногу и принялась есть. Лариса закрыла квартиру и вернулась к себе. Чувство вины не отпускало. Она же обещала. Как могла забыть? Прошла неделя. Лариса старалась держаться. Она установила себе четкий режим: подъем в 7, завтрак, уборка, телевизор, обед, прогулка, ужин, снова телевизор, сон. Она надеялась, что строгий распорядок поможет мозгу работать лучше. Так ей казалось. Блокнот стал ее спасением. Она записывала все, когда звонила Катя, что покупала в магазине, какие таблетки принимала. Иногда перечитывала записи и удивлялась, неужели это было только вчера. Ей казалось, что прошла целая неделя. Однажды утром она обнаружила в холодильнике 3 пакета молока. Все нераспечатанные. Она стояла и смотрела на них, пытаясь вспомнить, когда покупала. 1 пакет точно был куплен позавчера. А остальные? Значит, она забыла, что молоко уже есть, и купила еще. Дважды. Это напугало ее больше, чем забытые очки или недозвоненные звонки. Это означало, что память подводит не только с мелочами. Она начала терять контроль. В тот же день она решила пойти в поликлинику. Записалась к терапевту. Врач, молодая женщина лет 35, слушала ее жалобы с вежливым, но отстраненным видом. В вашем возрасте это нормально. Забывчивость, рассеянность. Просто возрастное. Больше гуляйте, читайте, разгадывайте кроссворды. Мозг нужно тренировать. Но я боюсь, что это что-то серьезное. Если будет хуже, приходите. Пока ничего страшного не вижу. Попейте витамины, вот рецепт. Лариса вышла из кабинета с рецептом и тяжелым камнем в груди. Врач не поняла. Или не захотела понимать. Возрастное. Как будто это объясняет все. Как будто это делает легче. Она пошла в аптеку, купила витамины. Дома положила их в тумбочку рядом с другими лекарствами. Начала принимать исправно. Но лучше не становилось. Катя звонила редко. Лариса старалась не навязываться.
Записывала в блокнот каждый разговор, каждую деталь. Старалась не повторяться. Но иногда все равно ошибалась. Катя молчала, когда мать в 3-й раз за неделю спрашивала, как там Максим на соревнованиях. Молчала и вздыхала. Однажды вечером Лариса решила приготовить пирог. Раньше она часто пекла, муж любил ее яблочные пироги. Она достала муку, яйца, масло. Включила духовку. Начала замешивать тесто. Процесс шел медленно, руки путались, пропорции забывались. Она заглянула в старую кулинарную книгу, но буквы расплывались перед глазами. Когда тесто было готово, она поняла, что забыла купить яблоки. Посмотрела в холодильник, пусто. Только молоко, сыр, яйца. Никаких яблок. Она села на стул и уставилась на миску с тестом. Что теперь? Выбросить? Она встала, взяла сумку, оделась и вышла в магазин. На улице было уже темно. Холодный ветер бил в лицо. Она дошла до ближайшего продуктового, купила яблоки, вернулась домой. Когда открыла дверь, почувствовала резкий запах гари. Духовка. Она забыла выключить духовку. Лариса бросилась на кухню. Духовка раскалилась, внутри что-то дымилось. Она быстро выключила ее, открыла окно. Сердце билось так сильно, что казалось, сейчас выпрыгнет. Что она наделала? Могла спалить квартиру. Могла погибнуть. Из-за какого-то пирога. Она села на пол прямо посреди кухни и заплакала. Тихо, безнадежно. Слезы текли по щекам, а в голове крутилась одна мысль: что со мной происходит? Потом она поднялась, умыла лицо холодной водой, выбросила тесто и легла спать. Но сон не шел. Она лежала в темноте и боялась. Боялась себя. Боялась того, что будет дальше. Наутро она решила позвонить Кате. Не просто поговорить, а рассказать, что происходит. Признаться, что ей страшно. Попросить помощи. Она набрала номер, но Катя не ответила. Перезвонила через час, снова не ответила. Написала сообщение: «Катя, позвони, пожалуйста. Мне нужно поговорить». Катя перезвонила только вечером. «Мам, прости, был сумасшедший день». «Что случилось?» Лариса хотела сказать. Хотела рассказать про духовку, про забывчивость, про страх. Но что-то остановило ее. Она услышала усталость в голосе дочери. Услышала и поняла: Катя и так тяжело. Зачем нагружать ее еще больше? Ничего особенного. Просто хотела услышать тебя. «Мам, ты меня пугаешь. Ты написала, что нужно поговорить». «Да просто так. Все хорошо. Как дети?» Катя вздохнула с облегчением. «Дети нормально. Максим снова принес 2 по математике, Даша подралась в садике. Обычные дела». Они поговорили еще несколько минут. Когда Лариса положила трубку, на душе стало еще тяжелее. Она не смогла сказать правду. Побоялась. Побоялась увидеть в глазах дочери жалость. Или, что еще хуже, раздражение. Прошел месяц. Лариса продолжала вести блокнот, но теперь даже записи не всегда помогали. Она могла прочитать их и не вспомнить, о чем речь. Буквы были знакомыми, почерк своим, но смысл ускользал. Однажды она проснулась и не поняла, какой сегодня день недели. Заглянула в блокнот, последняя запись была датирована позавчера. Значит, прошло 2 дня. Но что она делала эти 2 дня? Память была пустой. Как будто кто-то стер пленку. Она встала, оделась, вышла на улицу. Решила пройтись. Свежий воздух, как говорила врач, должен помогать. Она шла по знакомым улицам, мимо знакомых домов. Но вдруг поняла, что не помнит, куда направляется. Остановилась посреди тротуара. Люди обходили ее, бросали недовольные взгляды. Она огляделась. Вот магазин, где всегда покупает хлеб. Вот аптека.
Вот остановка. Все знакомо. Но почему она здесь? Зачем вышла? Паника накатила волной. Сердце застучало быстро, дыхание сбилось. Она прислонилась к стене дома, пытаясь успокоиться. Мимо прошла женщина с коляской, потом мужчина с собакой. Никто не обратил на нее внимания. Постепенно паника отступила. Лариса заставила себя дышать ровно. Вспомнила адрес дома. Развернулась и пошла назад. Дорогу нашла без труда, ноги сами вели ее по привычному маршруту. Поднялась в квартиру, закрыла дверь на все замки, села на диван и долго сидела, обхватив себя руками. Больше она одна на улицу не выходила. Боялась потеряться. Боялась, что не вспомнит дорогу домой. Стала заказывать продукты через интернет. Соседка, та самая тетя Галя, иногда приносила ей что-то из магазина. «Лариса, милая, вы совсем не выходите. Может, вам плохо?» «Нет, просто устала». «Спасибо вам большое». Тетя Галя смотрела на нее с беспокойством, но не настаивала. Уходила, оставляя пакеты с продуктами. Катя приехала через 2 месяца. Неожиданно, даже не предупредив. Лариса открыла дверь и замерла. Перед ней стояла молодая женщина. Красивая, уставшая, с огромными сумками в руках. «Мам, привет. Ну что ты так смотришь? Я же звонила, говорила, что приеду». Лариса молчала. Она смотрела на эту женщину и пыталась вспомнить. Кто она? Откуда знает ее? Почему называет мамой? «Мам, ты в порядке?» Женщина вошла в квартиру, поставила сумки, обняла ее. И вдруг память вернулась. Катя. Это же Катя, ее дочь. Как она могла забыть? «Катенька, прости. Я задумалась. Ты меня напугала. Я думала, тебе плохо». Они прошли на кухню. Катя начала доставать из сумок продукты, фрукты, овощи, мясо, выпечку. «Я привезла всякого. Думала, поживу у тебя пару дней. Муж с детьми к родителям уехал, я решила проведать тебя. Давно не виделись». Лариса смотрела, как дочь хлопочет по кухне, и чувствовала смешанные эмоции. Радость, что Катя здесь. Страх, что она заметит что-то неладное. Стыд, что только что не узнала ее. Катя осталась на 3 дня. Она убиралась в квартире, готовила, разговаривала с матерью. Лариса старалась выглядеть нормально. Отвечала на вопросы, улыбалась, делала вид, что все в порядке. Но иногда терялась в разговоре. Забывала, о чем только что говорили. Переспрашивала одно и то же. Катя сначала не обращала внимания. Потом начала приглядываться. Однажды утром она зашла на кухню и увидела, что мать пытается включить чайник, но нажимает не на ту кнопку. «Мам, вот сюда нужно нажать». «Да, конечно. Я знаю». Но в глазах Кати промелькнуло что-то. Недоумение. Беспокойство. Вечером того же дня они сидели на кухне, пили чай. Катя смотрела на мать внимательно, изучающе. «Мам, ты себя нормально чувствуешь?» «Да, все хорошо. Просто ты какая-то рассеянная. Может, тебе к врачу сходить?» Я была у врача. Он сказал, что это возрастное. Прописал витамины. «А ты их пьешь?» Лариса задумалась. Пьет ли? Она помнила, что покупала витамины. Помнила, что они где-то в тумбочке. Но пила ли она их сегодня? Вчера? Конечно, пью. Катя кивнула, но выглядела неубежденной. На 3-й день перед отъездом Катя зашла в ванную и открыла тумбочку с лекарствами. Там стояли коробки с таблетками, пузырьки, упаковки. Витамины были не распечатанными. Катя взяла их в руки, посмотрела на дату покупки на чеке, который валялся рядом. 2 месяца назад. Она вышла из ванной и нашла мать на кухне. «Мам, ты говорила, что пьешь витамины. Но они даже не открыты».
Лариса растерялась. Наверное, я купила новые и забыла про старые. Новых там нет. Только эти. Повисла тяжелая пауза. Катя смотрела на мать с нарастающей тревогой. Лариса опустила глаза. «Мам, что происходит? Скажи честно». «Ничего не происходит. Просто забываю иногда. Ничего страшного. Это не просто забывчивость. Я заметила. Ты переспрашиваешь одно и то же, путаешься, не помнишь, что делала вчера. Мам, тебе нужно обследоваться». Лариса хотела возразить, но слова застряли в горле. Она знала, что Катя права. Знала, что больше не может скрывать. «Хорошо. Я схожу». Катя обняла ее. «Я с тобой поеду. Запишу тебя к хорошему специалисту. Мы совсем разберемся». Но обе они чувствовали, что это обещание звучит слишком оптимистично. Катя записала мать к неврологу. Приемная была светлой и чистой, пахла антисептиком и свежими цветами. Врач, мужчина лет 50 с седыми висками, внимательно выслушал Ларису, задал множество вопросов. Потом провел несколько тестов. «Назовите сегодняшнее число». Лариса задумалась. Она помнила, что недавно был выходной. Но какое сегодня число? 16-е? 23-е? Какой сейчас месяц? Октябрь. Ноябрь. Вспомните 3 слова: яблоко, стол, монета. Повторите. Яблоко, стол, монета. Хорошо. Сейчас я задам еще несколько вопросов, а потом попрошу вспомнить эти слова. Тест продолжался. Врач просил ее нарисовать часы, посчитать в обратном порядке, назвать времена года. Лариса справлялась не совсем. Иногда запиналась, иногда не могла вспомнить ответ. Катя сидела рядом, сжимая руки. В конце врач попросил вспомнить те 3 слова. Лариса растерялась. Какие слова? Она помнила, что их было 3. Но какие именно? «Яблоко», — медленно сказала она. «И еще что-то. Это нормально, что вы не вспомнили?» «К сожалению, не совсем. Мне понадобится дополнительное обследование. МРТ головного мозга, анализы крови, возможно, консультация психиатра. Но по предварительным данным у вас признаки когнитивных нарушений. Возможно, начальная стадия деменции». Слово повисло в воздухе тяжелым грузом. Деменция. Лариса знала это слово. Слышала про соседку, которая в конце жизни не узнавала родных. Про актрису, которая забыла все и всех. Это было страшное слово. Слово-приговор. «Но это лечится?» — спросила Катя дрожащим голосом. «Лечится, сильно сказано. Есть препараты, которые замедляют прогрессирование. Есть методики, помогающие поддерживать когнитивные функции. Но полностью остановить процесс мы не можем. Важно начать терапию как можно раньше». Они вышли из кабинета в оглушенной тишине. Лариса не плакала. Она чувствовала странное спокойствие. Как будто ей наконец дали имя тому, что происходит. Теперь она знала. Это не просто старость. Это болезнь. Катя плакала. Она шла рядом, вытирая слезы, пытаясь сдержаться, но не могла. Они сели в машину, и Катя еще долго сидела, уткнувшись лицом в руль. «Мам, прости. Прости, что не заметила раньше. Прости, что кричала на тебя, когда ты звонила. Я не понимала. Ты не виновата. Виновата. Я должна была понять. Должна была приехать раньше. Должна была увидеть. Катенька, не надо. Все хорошо». Но ничего не было хорошо. Они обе это понимали. Обследования заняли 2 недели. МРТ показало атрофию определенных участков мозга. Анализы подтвердили диагноз. Врач назначил лекарства, объяснил, как их принимать, предупредил о возможных побочных эффектах.
Сказал, что важно поддерживать умственную активность, общаться, не замыкаться. Катя переехала к матери на месяц. Она взяла отпуск на работе, оставила детей с мужем. Каждый день она готовила, убиралась, разговаривала с матерью, играла с ней в настольные игры, читала вслух книги. Старалась сделать все, что советовал врач. Лариса принимала таблетки. Сначала казалось, что становится лучше. Она стала меньше забывать мелочи, могла поддерживать разговор. Но потом поняла, что это просто эффект от внимания дочери. Катя была рядом, Катя помогала, Катя напоминала. А что будет, когда она уедет? Через месяц Катя действительно уехала. Ей нужно было вернуться к семье, к работе. Она ушла с тяжелым сердцем, оставив подробные инструкции, расписание приема лекарств, список телефонов. «Мам, ты будешь звонить каждый день. Утром и вечером. Я буду проверять, как ты. Если что-то случится, сразу звони. Обещаешь?» «Обещаю». Они обнялись. Катя села в машину и уехала. Лариса осталась стоять у подъезда, пока машина не скрылась за поворотом. Потом поднялась в квартиру. Тишина обрушилась на нее с новой силой. Первую неделю она держалась. Звонила Кате каждый день, принимала таблетки, старалась занимать себя. Но потом снова начались провалы. Она забывала, звонила ли уже. Забывала, приняла ли лекарства. Путала дни. Катя звонила сама, когда мать не выходила на связь. Спрашивала, все ли в порядке. Лариса говорила, что да. Боялась признаться, что снова теряет контроль. Зима пришла незаметно. Лариса смотрела в окно на падающий снег и не могла вспомнить, когда он начался. Вчера? Неделю назад? Время стало текучим, бесформенным. Дни сливались в одно серое пятно. Она старалась следовать расписанию, которое оставила Катя. Но расписание было написано на листке, а листок постоянно терялся. Она находила его то в ванной, то на кухне, то в спальне. Каждый раз удивлялась, как он там оказался. Таблетки стояли на кухонном столе. Рядом лежала записка: утром белая, вечером желтая. Просто. Понятно. Но иногда она забывала, утро сейчас или вечер. Смотрела в окно, темно. Значит, вечер? Или раннее утро? Катя звонила каждый день. Иногда даже 2 раза. Лариса старалась отвечать. Но иногда не слышала звонка. Или слышала и забывала взять трубку. Тогда Катя звонила снова и снова, пока мать не отвечала. «Мам, почему ты не берешь трубку? Я волнуюсь». «Прости, я не слышала». «Ты таблетки приняла?» «Да, приняла». «Точно?» Пауза. Лариса смотрела на таблетки на столе. Приняла она их или нет? Да, точно. Но Катя слышала неуверенность в ее голосе. «Мам, посмотри на таблетки. Сколько их осталось?» Лариса считала. Путалась. Сбивалась. «Мам, ты их не принимала. Я знаю, сколько должно остаться. Прими сейчас, пожалуйста». «Хорошо». Лариса принимала таблетку, запивала водой. Чувствовала себя маленькой. Беспомощной. Как ребенок, за которым нужно следить. Однажды утром она не смогла вспомнить, как зовут ее дочь. Она знала, что у нее есть дочь. Видела ее лицо в памяти. Но имя ускользало. Она сидела на диване и пыталась вспомнить. Перебирала в голове разные имена. Света? Нет. Марина? Нет. Оля? Тоже нет. Позже, когда дочь позвонила, Лариса услышала голос в трубке. «Мам, это Катя». И вспомнила. Катя. Конечно, Катя. Как она могла забыть? Этот случай напугал ее настолько, что она несколько дней боялась отвечать на звонки. Боялась, что снова забудет. Что не узнает голос. Что скажет что-то не то. Катя приехала на выходные.
Привезла детей. Максиму было 12, Даше — 8. Они ворвались в квартиру с шумом и смехом. «Бабушка». Лариса смотрела на них и пыталась вспомнить. Эти дети. Она их знает. Они ее внуки. Но как их зовут? «Бабушка, мы тебе подарки привезли». Мальчик протянул ей коробку конфет. Девочка — самодельную открытку. «Спасибо». Лариса взяла подарки, улыбнулась. Катя смотрела на мать внимательно. Она заметила мгновенную растерянность в ее глазах. «Дети, идите на кухню, я приготовила вам сок». Максим и Даша убежали. Катя села рядом с матерью. «Мам, ты их узнала?» Лариса молчала. Потом медленно кивнула. «Конечно. Это Максим и Даша». Но Катя видела, что она вспомнила имена только что, когда услышала их из ее уст. Вечером, когда дети легли спать, Катя и Лариса сидели на кухне. Катя пила чай, мать смотрела в окно. «Мам, мне нужно с тобой серьезно поговорить». «О чем?» «Ты не можешь больше жить одна. Это опасно. Ты забываешь принимать лекарства, забываешь поесть, можешь уйти и потеряться. Мне страшно за тебя. Я справляюсь». «Нет, мам. Не справляешься. Я вижу. Врач предупреждал, что будет хуже. И становится хуже. Что ты предлагаешь?» Катя вздохнула. «Есть два варианта. Ты переезжаешь ко мне. Или мы нанимаем сиделку. Я не хочу быть обузой. Ты не обуза. Ты моя мать. Я хочу помочь. А как же твоя семья? Твоя работа? Дети? Мы справимся. У нас большая квартира, есть отдельная комната. Ты будешь не одна». Лариса молчала. Она понимала, что Катя права. Понимала, что больше не может жить одна. Но принять это было невыносимо трудно. «Я подумаю», — сказала она наконец. «Хорошо. Но думай быстро. Времени мало». Лариса не переехала к дочери. Она отказалась. Сказала, что не хочет мешать, что справится сама, что наймет сиделку, если будет совсем плохо. Катя не настаивала. Она видела в глазах матери страх. Страх потерять последние крохи независимости. Но Катя начала приезжать чаще. Каждые выходные. Привозила продукты, готовила на неделю, расфасовывала по контейнерам, подписывала: понедельник обед, вторник ужин. Надеялась, что это поможет. Лариса старалась следовать системе. Но часто забывала посмотреть на этикетки. Могла съесть ужин вместо обеда. Или не поесть вообще. Катя находила нетронутые контейнеры в холодильнике и понимала, мать снова забыла. Один раз Катя приехала среди недели, не предупредив. Открыла дверь своим ключом и застыла на пороге. Квартира была в беспорядке. Посуда в раковине, мусор на полу, грязное белье в коридоре. Мать сидела на диване в старом халате и смотрела в выключенный телевизор. «Мам, что случилось?» Лариса подняла голову. Посмотрела на дочь так, будто видела ее впервые. «Кто вы?» Катя замерла. Сердце провалилось куда-то вниз. «Мам, это я. Катя. Твоя дочь». Лариса смотрела на нее пустым взглядом. Потом медленно кивнула. «Да, конечно. Катя». Но Катя видела, что мать не узнала ее. Просто согласилась, чтобы не обидеть. Она убрала квартиру, накормила мать, помыла ее, переодела. Лариса слушалась, как послушный ребенок. Не сопротивлялась, не спрашивала. Просто делала то, что говорили. Вечером Катя позвонила мужу. Плакала в трубку. Она меня не узнала. Смотрела на меня, как на чужую. Я не могу. Я больше не могу оставлять ее одну. Тогда забирай к нам. Она откажется. Не спрашивай. Просто забери. Я не могу заставить ее.
Можешь. Иначе ты потеряешь ее совсем. На следующий день Катя поговорила с матерью. Серьезно, жестко. Мам, ты переезжаешь ко мне. Это не обсуждается. Я не оставлю тебя здесь. Я не хочу. Мне все равно. Ты не можешь жить одна. Вчера ты меня не узнала. Понимаешь? Не узнала родную дочь. Лариса молчала. Она помнила этот момент смутно, как через туман. Я упакую твои вещи. Мы переедем сегодня же. Нет. Да. Они сидели друг напротив друга. Катя решительная, непреклонная. Лариса растерянная, испуганная. «Я не хочу быть обузой», — снова повторила она. «Ты не обуза. Ты мать. И я обязана о тебе заботиться. Так же, как ты заботилась обо мне». Лариса заплакала. Тихо, безнадежно. Катя обняла ее, гладила по спине, шептала успокаивающие слова. К вечеру они собрали вещи. Самое необходимое — одежду, лекарства, документы, фотографии. Лариса смотрела на квартиру, в которой прожила 40 лет. Здесь она растила дочь, встречала мужа с работы, готовила ужины, отмечала праздники. Здесь были все ее воспоминания. И теперь она уезжала. «Мы сможем приезжать сюда, когда захочешь», — сказала Катя. Лариса кивнула. Она знала, что это неправда. Она больше не вернется сюда. Эта глава жизни закрывается. Они уехали. Квартира осталась стоять пустой, с выключенным светом и задернутыми шторами. В доме у Кати было шумно. Дети бегали, телевизор работал, муж разговаривал по телефону. Лариса сидела в отведенной ей комнате и пыталась привыкнуть. Но все было чужим. Чужая мебель, чужие звуки, чужой запах. Первые дни она почти не выходила из комнаты. Катя приносила ей еду, садилась рядом, разговаривала. Пыталась вовлечь в семейную жизнь. Но Лариса чувствовала себя лишней. Максим и Даша сначала радовались бабушке. Забегали к ней, показывали игрушки, рассказывали про школу. Но Лариса часто не помнила, о чем они говорили. Могла спросить одно и то же несколько раз. Дети раздражались. «Бабушка, я уже говорил тебе об этом. Прости, я забыла». Постепенно они стали заходить реже. Им было скучно и неловко с бабушкой, которая все забывает. Катя разрывалась между всеми. Работа, дети, муж, мать. Каждому нужно было внимание, каждый требовал времени. Она вставала раньше всех, ложилась позже всех. Готовила, убирала, помогала детям с уроками, следила, чтобы мать приняла лекарства, не забыла поесть, не ушла куда-то. Один раз Лариса вышла из квартиры. Просто открыла дверь и пошла по лестнице вниз. Катя обнаружила ее отсутствие через час. Паника была такой, что она еле дышала. Позвонила мужу, соседям, в полицию. Ларису нашли возле подъезда. Она сидела на лавочке и смотрела на дорогу. Когда Катя подбежала к ней, мать подняла голову. «Я жду автобус». «Мам, какой автобус? Куда ты собралась?» «Домой. Мне нужно домой». «Ты дома. Ты живешь со мной». «Нет. Мой дом там», — Лариса показала рукой куда-то вдаль. Катя увела ее обратно в квартиру. После этого случая она стала запирать дверь на ключ. Чувствовала себя тюремщиком. Но боялась, что мать снова уйдет и потеряется. Лариса все больше погружалась в себя. Она могла часами сидеть у окна и смотреть на улицу. Иногда что-то бормотала. Катя пыталась разговаривать с ней, но диалоги становились все короче. Мать отвечала односложно, часто не впопад. Врач предупреждал, что так будет. Что болезнь прогрессирует. Что однажды она перестанет узнавать родных. Катя готовилась к этому. Но когда это случилось, все равно было больно.
Однажды вечером Лариса посмотрела на дочь и спросила: «Извините, а где моя Катя?» Катя замерла. «Мам, я здесь. Я Катя». «Нет. Катя маленькая. Ей 7 лет. Где она?» «Мам, мне 38. Я выросла». Лариса смотрела на нее с недоверием. «Вы обманываете. Моя Катя маленькая». Катя вышла из комнаты и заплакала. Муж нашел ее в ванной, обнял. «Это не она. Это болезнь. Я знаю. Но так больно. Тебе нужна помощь. Мы наймем сиделку. Я не могу доверить ее чужому человеку. Ты не железная. Посмотри на себя. Ты не спишь, не ешь, на работе еле держишься. Так нельзя». Катя знала, что он прав. Но признать это означало признать поражение. Сиделку наняли через неделю. Женщину лет 50, опытную, спокойную. Она приходила каждый день с утра до вечера. Кормила Ларису, давала лекарства, сидела рядом, когда та бродила по квартире в поисках чего-то. Лариса не любила ее. Она называла ее «та женщина» и боялась. Иногда кричала, требовала, чтобы чужая ушла. Катя успокаивала мать, объясняла, что это помощница. Но Лариса не понимала. Катя чувствовала себя виноватой. Виноватой за то, что не смогла справиться сама. Виноватой за каждое слово, сказанное в раздражении год назад, когда мать звонила по 10 раз на день. Виноватой за то, что не поняла раньше, что происходит. Она вспоминала тот день, когда мать позвонила утром, а вечером снова спросила, почему Катя давно не приезжала. Вспоминала, как резко ответила, как повысила голос. Тогда она думала, что мать манипулирует. А это была болезнь. Если бы она знала. Если бы поняла. Может, все было бы иначе. Может, можно было начать лечение раньше. Может, это замедлило бы процесс. Но теперь было поздно. Мать уходила. Каждый день она уходила все дальше. В тот мир, где Катя уже не могла ее достать. Иногда случались проблески. Лариса смотрела на дочь и вдруг узнавала. «Катенька, ты пришла. Я здесь, мам. Я всегда рядом. Как хорошо. Я так ждала тебя». Эти моменты были редкими. Но Катя цеплялась за них, как за спасение. Однажды ночью Лариса разбудила всех. Она кричала, что в доме чужие люди, что ее держат в плену. Катя прибежала, пыталась успокоить. Но мать не узнавала ее. Била, толкала, требовала выпустить. Пришлось вызвать скорую. Врач сделал укол, Лариса успокоилась, уснула. Катя сидела рядом и держала ее за руку. Смотрела на изменившееся лицо. Мать постарела за последние месяцы. Похудела, сгорбилась, волосы стали совсем седыми. «Мам, прости меня», — шептала Катя. «Прости, что не понимала. Прости, что кричала. Прости, что не приезжала чаще». Лариса спала и ничего не слышала. Врач сказал, что такие эпизоды будут повторяться. Что нужно быть готовыми. Что, возможно, понадобится лечь в специализированное учреждение. «Нет», — сказала Катя твердо. «Она останется со мной. Вы не сможете справиться. Это будет ухудшаться. Я справлюсь. Я должна». Но внутри она понимала, что врач прав. Она не могла справиться. Даже с сиделкой. Ее собственная жизнь рассыпалась. Дети чувствовали себя заброшенными. Муж уставал от постоянного напряжения. Работа страдала. Но она не могла отправить мать в интернат. Это было бы предательством. Последним предательством. Весна пришла, но Лариса этого не заметила. Она почти не вставала с постели. Катя кормила ее с ложки, как ребенка. Переодевала, мыла, укладывала спать. Лариса почти не говорила.
Иногда что-то бормотала, обрывки фраз, непонятные слова. Катя сидела рядом, держала за руку, разговаривала с ней. Не знала, слышит ли мать. Не знала, понимает ли. Однажды утром Катя сидела у кровати матери и рассказывала о детях. О том, что Максим получил 5 по математике. О том, что Даша нарисовала рисунок и передавала бабушке привет. Лариса лежала с закрытыми глазами. Вдруг она открыла их и посмотрела на дочь. Взгляд был ясным, осознанным. «Катя», — сказала она тихо. Катя замерла. «Да, мам. Я здесь. Ты выросла такая красивая». Слезы покатились по щекам Кати. «Спасибо, мам. Я тебя люблю. Я тебя тоже люблю. Очень-очень сильно». Лариса улыбнулась. Слабо, но улыбнулась. Потом закрыла глаза. Это был последний момент ясности. После этого она больше не говорила. Не открывала глаза. Просто лежала, дышала. Катя не отходила от нее. Сиделка пыталась увести ее, дать отдохнуть. Но Катя отказывалась. «Я останусь». Она сидела рядом с матерью день, ночь, еще день. Держала ее за руку, гладила по волосам, шептала слова любви и прощения. Лариса умерла тихо. На 3-й день. Дыхание стало реже, потом совсем остановилось. Катя почувствовала, как рука матери остыла в ее ладони. Она не плакала. Просто сидела и смотрела на лицо матери. Спокойная, умиротворенная. Будто она наконец-то отпустила всю боль, всю тяжесть, весь страх. Потом Катя встала, вышла из комнаты, закрыла дверь. Села на пол в коридоре и разрыдалась. Похороны прошли скромно. Пришли несколько соседей, коллеги Кати, тетя Галя из старого дома. Все говорили стандартные слова соболезнования. Катя слушала, кивала, благодарила. Но слова не доходили до нее. После похорон она приехала в квартиру матери. Та самая, откуда они уехали несколько месяцев назад. Квартира встретила тишиной и запахом затхлости. Катя открыла окна, впустила свежий воздух. Она ходила по комнатам, трогала вещи. Вот кресло, в котором мать любила сидеть. Вот ее чашка на кухне. Вот фотографии на стене, она и муж, Катя маленькая, внуки. Вся жизнь, заключенная в этих стенах. На столе лежал блокнот. Катя открыла его. Записи матери. Дрожащим почерком, неровные строки. Звонила Катя в понедельник. Не звонить до среды. Катя не приедет в выходные. Соревнования и день рождения. Завтра покормить кошку тети Галя. Катя листала страницы. Видела, как почерк становился все хуже. Как записи становились все короче, бессвязнее. Последняя запись была датирована днем перед переездом. «Уезжаю к Кате». Она закрыла блокнот и заплакала. Плакала долго, навзрыд. Вся боль, все чувство вины, весь страх, который она держала в себе месяцами, вырвались наружу. Она вспоминала каждый раз, когда была резка с матерью. Каждый раз, когда не отвечала на звонок. Каждый раз, когда думала, что мать преувеличивает, манипулирует, привлекает внимание. А мать просто боялась. Боялась того, что с ней происходит. Боялась забыть, потеряться, стать обузой. И Катя не поняла этого вовремя. Теперь уже ничего нельзя было исправить. Нельзя было вернуться назад и поступить иначе. Нельзя было сказать матери все то, что она не успела сказать. Но Катя знала одно — она запомнит. Запомнит каждое слово, каждый взгляд, каждую ошибку. И будет жить с этим. Это будет ее тяжелый груз. Груз любви, которую она не успела показать. Груз прощения, которое она не успела попросить. Лариса больше не помнила той боли, которую чувствовала раньше. Болезнь стерла это из ее памяти вместе со всем остальным.
Но Катя помнила. Помнила все. И это было ее наказанием. И ее уроком. Она встала, вытерла слезы, закрыла окна. Взяла блокнот матери с собой. Это было все, что осталось. Эти страницы, заполненные борьбой против забвения. Борьбой, которую мать проиграла. Но вела до конца. Катя вышла из квартиры, закрыла дверь. Больше она сюда не вернется. Но память останется. Та самая память, которую ее мать потеряла. Та самая память, которая теперь была проклятием и благословением одновременно. Она пошла к машине, села за руль. Посмотрела в зеркало заднего вида. В отражении были усталые глаза, седая прядь волос, морщины, которых не было год назад. Она завела машину и поехала домой. К своей семье. К своей жизни. Которая продолжалась. В отличие от материнской. Но Лариса осталась с ней. В каждом воспоминании. В каждом чувстве вины. В каждом желании быть лучше, внимательнее, добрее. Катя будет помнить. Всегда. И, может быть, именно в этом и был смысл. Помнить тех, кто не может больше помнить сам.